Дорогие участники фестиваля, добрый день, наши уважаемые гости и зрители. Позвольте мне поприветствовать вас на Ижевской земле и выразить огромную благодарность за то, что вы не забываете наш фестиваль. Вот уже в 10-й раз стены Центра культуры и искусств принимают замечательный фестиваль. Региональный фестиваль поэзии и бардовской песни «Хрустальные капели». И мне остается сказать только одно. Фестиваль в добрый путь. Всем успехов! 96 года было проведено первое организационное собрание. Обсудили цели и задачи клуба. Решили дать ему название «Исток». Первым руководителем был избран Геннадий Александрович Третьев. И, как он сказал, с этого момента деятельность клуба приняла зримые очертания. Определили место встречи – Дворец культуры механического завода. И время – каждая вторая среда месяца. Газета «Ижевская весть» стала регулярно печатать подборки стихов. И уже при содействии управления культуры администрации города Реж в 1998 году к 225-летию города появился второй поэтический сборник «Сквозь годы». В оформлении, дизайне и составлении этого сборника основную работу проделал руководитель Геннадий Терентьев. Отбор стихов был строгим и справедливым. Свое мнение об этом сборнике начальник управления культуры и кино Галина Ивановна Иванова, зная авторов всех этих стихов, выразила следующими словами. В творчестве каждого поэта выражено самое заветное, что пронес он сквозь годы, что волнует его беспокойное сердце. Судьба наших поэтов сливается с судьбой нашего края, нашего города. В этих стихах раздумья о защите мира, горестях и радостях. Руководителем литературного объединения «Исток» была избрана Лидия Рычкова. В 2006 году с успехом впервые в провинции был реализован творческий проект «Поэтический марафон», в котором приняли участие более 50 ижевских поэтов. В 2007 году поэты «Истока» организовали и провели свой первый региональный фестиваль поэзии и бардовской песни «Хрустальные капели», который стал визитной карточкой Ижа, собирая каждый год поэтов и певцов из многих городов и сел нашей области. «Истоковцы» выступают в библиотеках, на встречах с читателями, школьниками, студентами техникумов. Принимают активное участие в литературно-музыкально-поэтических мероприятиях. Выезжают на поэтические фестивали в другие города могучего Урала. Поэзия как божество. От искр и начала свой определенный Богом срок. Слово, чтобы жизнь начать сначала. Музыка, поэзия, исток. Многозначительный, напевный, простой русский наш язык. Русский язык по всей вселенной несет любовь, особый шик. Многоголосие русских песен, частушек краткость, смелый смысл, чудесный мир словам не тесен, трепещет, буйствует в них мысль. Русским словом жизни воскрешая, воздуха поэзии глоток, начиная все и завершая. Музыка, поэзия, исток. Люблю свой город, маленький, зеленый, с огромной чашей синего пруда. Люблю зеленые аллеи, из клена, тополей, берез. Иду влюбленная и верю, что город для добра возрос. Для вас я вирши сочинил, чтобы добрее, чище были. И если что не так сложил, меня напрасно не журили. Природу очень я люблю, Урал, людей, страну родную. Нет на земле я милей, не надо родину другую. На планете большой, на планете огромной.
свободной. Всем свободно и радостно хочется жить. Людям чужды кровавые злобные войны. Надо флаг нам вселенской любви возродить, чтобы дети от счастья смеялись и пели. На щеках слезы радости только блестели. Дети спали спокойно в своей колыбели. В небо мирное, смело, без страха смотрели. На планете большой, на планете огромной все должны проживать жизнью светлой, достойной, достойной только в старом кино видеть страшные войны. Люди мира хотят, люди счастья достойны. Браво! Поэзия живет в большой душе, стихи слагаем в жизненный листок. Как хорошо, что славится в Риже музыка, поэзия и сток. Как же наши женщины прекрасны и в любых нарядах хороши. Загляни в глаза, и станет ясно, ей нужно тепло твоей души. Возраст ее только украшает, не подвластна женщина годам. И любой мужчина точно знает, что любим он, если любит сам. О, женщина, ты просто чудо, да ты же чудо из чудес. Тебя мы вечно славить будем за то, что на земле ты есть. За то, что даришь радость людям, за то, что детям радость даришь жизнь, тебя любить всегда мы будем, и ты судьбой своей гордись. Улетают птицы, улетают, о земле диковинной мечтают. Мы же остаемся с хладом жизни, а другой не думая о чизме. Лепестками фраз украшен город, рифма льется, приводя в восторг. Вечно ты талантлив, вечно молод. Музыка, поэзия и сок. Я люблю тебя, Россия, всей сердечкой, всей душой. Я пылинка в поле чистом и росинка в поле том. Я люблю небес просторы, гладь реки и птичий хор, где березки в хороводе веселят сосновый бор. Пусть жизнь трудна, но в редкие минуты я знаю, у меня друзья, которые протянут руки, чтоб честно посмотреть в глаза. А в них уверенность, и беды исчезают. И снова в бой бросаюсь я опять. Я знаю, у меня за хрупкими плечами есть то, что победит любую рать. Весна. Весна – прекрасное время года, когда все закрухает и цветет, и ароматы яблоневого света легким дуновением несет. В это цветущее время года душа твоя ликует и поет. Ты понимаешь, жизнь прекрасна, твой первый жизненный полет. Все мы красные, но все едины словом. Бежит по жилам поэтичный ток. Приветствует наш город. Музыка, поэзия и сок. Я не был в Нью-Йорке, я не был в Париже, и вряд ли когда-то мне там побывать доведется. Россия города мне милее и ближе, и мне все равно, что кому-то уехать не имется. Люблю я отчизну, Россию родную. Будь я вдалеке, без нее затоскую.
живу на уральской земле, где простор разливаясь, уходит по зелени трав, с горизонтом сливаясь. Копель хрустальная искрится, юбилей рес отмечает, гостей приветливые лица истот на праздник принимают, друзей прекрасных очень много, стихами, песнями богаты, талантом творчества от Бога у нас в гостях на год 20-й.